Здравствуйте, моя Церковь. Я рад что находиться здесь, на этом месте. Слава Божья явилась в моей жизни однажды. Коротко о себе. Меня зовут Дима, я сам скрипичу, мне 33 года. Познал я очень давно, любил его я и любил наркотики, выпивал и курил. Даже ворвать начал, но любил ее на имя. И все это привело меня к тому, что я однажды поступился, я уже не смог встать. Я уже лишился и жилья, уже практически всего лишился. Я со мной перестали общаться и друзья, и знакомые, родственники от меня отвернулись. И я был, грубо в безнадежном состоянии. Все, что мне осталось стрелять, это только мою жизнь. Но ко мне велся ангел, одна женщина подошла ко мне, она решила мне помочь. Это Валентина Петровна, пусть Бог ее благословит, ее семью. Спасибо за то, что она не отвернулась от меня. Вот буквально всех, кто со мной общался, даже в хороших отношениях был. И вот все от меня отвернулись. Это единственная женщина, которая поверила мне на слово. Это мне решила помочь, сделала пасту. И в итоге я оказался здесь, в доме милосердия, при речи, на море. И благодаря этому я познал Бога. И, конечно, это была долгая дорога, я честно говоря. Не сразу все понимал, как правильно делать. Я знал даже буквально, как молиться, а очень наш. Но это все пришло со временем, пусть даже не через год, не через два. Но я рад, что я жив, здоров, что я наконец-то а Сам не... на истинный путь. Я а даже не знал, что я должен делать для этого. Но много... в один момент я начал делать то, что мне говорят мои старшие братья. Владимир вот. Николаевич, хочу поблагодарить, поблагодарить его. Э, Дмитрия Владимировича за то, что они меня наставляли в свое время. Все это, конечно, вспомнилось, аукнулось в моей жизни. Те слова, которые говорили люди, э, кто молился за меня, что продолжали мою жизнь, Добрые слова. И в один момент я понял, что Господь действительно существует, что все это правда, То, что в Библии сказано, это реальность, я спасся. Я чувствую, что моя миссия это служить людям, таким, каким я когда-то был. Это и финансовое служение, это и просто слово какое-то о Господе, как Он меня изменил. И это теперь смысл моей жизни, Господь и служить людям. Я благодарен, что новое небо меня приняло. Я, конечно, и падал, бывал во всякой моей жизни. Но спасибо, что все принимали меня обратно в семью. Это моя духовная семья. Я благодарен за то, что я здесь нахожусь. В Одессе, в этом мирное, конечно, сейчас война. Но Господь меня так посылал и службой. За то, что я могу находиться здесь, в Одессе. Но это действительно слава Божьей. Я понимаю, что это чудо. Проблемы не бывает. Благодарим всем братьям, всем сестрам, всем спасибо, и Господь с вами со всеми. Аминь! Аминь!